Чиру. Μουρίας παρασκευάσματα του τα εστίν. Что-нибудь приглянулось? До встречи! Thank you.
Да.
Morias para las que vas, mata tú, Danestino.
Идиодин. Оран булими. Я мурам. Ой, из мейзонос афросинис. А? Я видел тебя в том месяце. 5 колесниц тогда. А я ему, так я не про свинью говорю, а про твою жену. О, Паек, сколько не виделись. Годы? Век? Ты покинул Сиву давным-давно, да? Еще и имя сменил. Пришлось. Клариду проще снискать любовь ипподрома. Помнишь коней, что мы объезжали у Сивы, а? Ох, тех кляч! Ха, думал, ты так и сгинешь в той дыре. Сива. Тесен, невыносим. Хм. Его скрашивала лишь Ая. Что с ним сталось? А с ней? Все меняется. Люди тоже. Я бы выпил еще. Прости, Неп. Слышал, раньше вы с Кларидом объезжали лошадей. Мой отец содержит команду зеленых. Нам очень нужен возница. Я пришел выпить и забыться. Отстань от него, Ники. Не мешай настоящим мужчинам. Баек, идем. У меня есть чем тебя подбодрить, да? Беги! Поживее! Куда мы идем, Сенефер? Кларид, Кларид! Сенефера ты можешь забыть. А, зачем ты сменил имя? Без поддержки греков на ипподроме ничего не добиться. Так я стал греком. Ты предал свое имя? Свой дом? Сива не мой дом. Греки смеются над нами, и ладно. Лишь бы щедро платили за победы. С дороги! Эй, стоять! У меня мало честолюбия для этих гонок. Да, твоя правда. Меня-то любят, а у тебя нет ни колесницы, ни денег. Вот Икар, он был героем. Ты знал, что он выиграл 1000 гонок, а выжил в 2000? Толпа обожала Икара. Ты и богов их тоже принял. Наши боги никогда не помогали мне. Тебе повезло. Если б я остался, Айя была бы моей. Ты пьян и глуп. Ты не представляешь, чего я лишился. Ах, мир жесток. Ты всегда смотрел на меня свысока. Мнил себя лучшим. Я никогда... Неважно. Теперь я знаменит. Какой ценой? Предал дом, имя, богов. Ты выбрал этот путь. И получил любовь всех женщин и кучу золота. Ты всегда хотел славы.
Но не все ее ищут. А ты мечтал о Бае и о Раве детей. Так почему же ты оставил? Хватит. Ты живой? Да. Ха, ты постарел. Нужно немного освежиться. Скорее пиво свалит меня, чем ты. О чем вы с Никием вчера так долго переговаривались? С кем? С Никием? Не притворяйся, я все видел. Что? Думаешь, убедить его отца принять тебя в стан зеленых? Думаешь, выйдешь на ипподром и сразу одержишь победу? Так что ли? Ты глупец! Надо найти этого Ники и выслушать его. Раз ты можешь победить, любой сможет. Только сперва помолись. Без помощи богов тебе не выжить на ипподроме. Боги посмотрят гонку и рассудят нас. У тебя свои боги, у меня свои. Посмотрим, кому достанется слава. Хватит болтать. Пусть боги рассудят нас на ипподроме. Быстрее! Папе, опиатихия, ты мели ме писин дин талепориоги. Ma είναι δυνατόν! Τι συμβαίνει! Τι! Όχι! Hey. Ζαράφα! Σκύπαρ! Ομρή ενισχύωση! Ο είμαι συμφόρα μη! Ουδυνατε, ουδυνατε συμβαίνει τούτο! Αδυνατόν, αδυνατόν εστί! Что? Зараза! Эй!
Галей. Небет, что за горе гложет тебя? Мы пришли, чтобы почтить память Икара. Хотели принести ему дары, чтобы его следующая жизнь была полна побед. Ну... Тише. Я тебя слушаю. Синие негодяи напали на нас. Они смеялись над нашим горем. И мой сын Галей плюнул в них. Они его убили. Мерзавцы. Потом они забрали бюст Икара и сбежали. Мой младший сын Икарий побежал в сторону берега. Он хотел догнать этих синих негодяев. Я боюсь, что его убьют, как и его брата. Мы хотели почтить героя. И из-за этого я потеряла сына. Прошу, Меджай. Найди и спаси Икария. Не дай его жизни оборваться. Иди домой. Отдохни. Я найду сына и приведу к тебе. Что-нибудь приглянулось? Έκρινον απεργίαν πίστε ετούντες άξις. Κεραυναίων δία! Τι ον τούτο έστι! Δαιμονή τριβιώτη. Οράν βούλιμη τη μηχανάστε είναι. Τι διώτη! Ελάβνην ούγι γνωστής. Ah.
Brrr!